господа, вот мы видим, что мы загорелась уже «мама, не горюй», как говорится. На самом-то деле, чем больше стекло, вот я уже по опыту знаю своему, что чем больше стекло, тем, конечно же, больше печет. И сейчас очень прям горячо сидеть, я вам скажу. Значит, во-первых, красота огня, конечно же, присутствует, большое стекло, и как-то, знаете, вот эта цилиндрическая форма, ну, полуцилиндрическая, да, она даже как-то приукрашивает очень сильно. Значит, сейчас я вам быстро продемонстрирую, как огонь поменяется, когда мы уменьшим поток кислорода. Вот. Видите, такие прям языки пламени, медленный такой слоумо. Вот мне это очень нравится, очень красиво. И вот в таком режиме дрова, конечно же, у нас будет намного дольше гореть. Вот, это еще не совсем. Я вам скажу, режим длительного горения можно еще чуть-чуть меньше сделать поток кислорода. И тогда еще будет медленнее, я могу сказать, еще будет красивее. А сейчас мы совсем кислорода подачи уберем и увидим. Оп! Вообще красота. Вот это я понимаю. И жарит очень сильно. Ладно, сейчас мы откроем, чтобы не мучить. О, раз, как по щелчку, и огонь появляется. Как и на прошлых моделях печей компании Torma, Andorra Exclusive также обладает функцией чистое стекло, которое в данный момент себя демонстрирует. Да? То есть мы видим, что огонь на стекло практически таким образом не наступает. То есть, в принципе, возможности закоптиться нет. Вот. Если даже мы сейчас включим функцию на горе, то мы видим, что, смотрите, то есть, как только огонь пытается, скажем так, на стекло облокотиться или каким-то образом сконтактировать с ним, раз, воздух, который идет сверху, он не дает этому не сделать. Таким образом, вот у нас стеклышко чистое, и вид у нас, конечно, шикарный. А теперь давайте я вам покажу, наверное, одну из самых важных функций у печи Andorra Exclusive, это поворотный механизм. Значит, как я уже недавно говорил, что у печи есть функция поворота на 45 градусов в одну сторону и 45 в другую. Таким образом, это уже 90 градусов. Но вот сейчас я вам это покажу. Вот так вот можем. То есть, если мы хотим, например, чтобы немножко сбоку нам, соответственно, грела печь, то мы можем развернуть и, собственно, получать удовольствие на 45 градусов левее или правее. В заключение сегодняшнего нашего дня, нашего обзора эксплуатируемой печи Andorra, значит, хочу сказать следующее, что печь на максимум показала, мы смогли выжать все, что хотели, мы посмотрели, как горит огонь, и очень чувствительный механизм контроля подачи кислорода в топочную камеру. Значит, сам заход кислорода находится сзади, значит, рычаг, контролирующий кислород, спереди. Ну ладно, с этим все понятно. Значит, функция конвекции тоже работает хорошо, потому что, вот, вы знаете, никогда ранее вот такой вот скорости разогрева, скорости, вот, не знаю, распространения огня внутри топочной камеры я не видел на других печах, и меня это, конечно, поразило. Ну, красота неописуемая, мы показывали вам в прямом эфире, как, соответственно, это происходит. Греет она очень сильно, я вот сижу, мне очень горячо, но я терплю ради кино, что только не сделаешь. Вот, ну, что сказать, спасибо большое, что вы нас смотрите, с вами был Дмитрий.